Ребята, привет! Я хочу вам показать мыльце, которое пришло мне от Ники. Я показывала сторис такие приятности, кроме мыльца, которое мне прислала Ника. Но их мы уже выложили с девчоночками там для наших девочек и для меня подарочки. А вот именно мыльце я хочу вам показать и вместе с вами посмотреть цвета и штампики. Потому что не все эти мыльцы я видела, скажем так, процентов, наверное, 95 я вообще это мыло не встречала. Некоторые только шики, а то, что в коробочке, вон там, я еще не все встречала, не все видела и хочу вместе с вами посмотреть. Ну, конечно же, я начну с того, что хочу сказать еще раз, еще 1000 раз, невероятное количество раз спасибо большое Нике за все. Вот. Она замечательный, добрый человек. Я уверена, все, кто у нее покупает уже много лет, знают, что Ника замечательный, добрый, очень отзывчивый человек. Я благодарю ее за то, что она есть. Это самое главное. Вот. И что вокруг нее всегда тепло, спокойствие, ну, в общем, что-то такое невероятное, душевное, теплое. Такие люди, они вот притягивают добро. Вот, это самое главное. Так, ну что, вот здесь вот красота невероятная, просто невероятная. Она украсит любой фотофон, даже самый пустой, вот самый белый. Вот сейчас я вам покажу, смотрите. Сейчас аккуратно. Просто, ну, посмотрите. Что-то просто, я не знаю, как это объяснить, фантастически красивые, вот очень красивые, как я обожаю вот эти вот маленькие букетики. В прошлый раз тоже была лаванда, совсем другая, я ее часто вставляла в видео, как дополнение к фону, и все были в восторге, реально, и вот просто оно еще так пахнет чудесно. Так, ну что, давайте я достану все, мы вот разложим с вами шики. Это не все шики, которые прислала Ника, которые есть у Ники, потому что у Ники можно купить такое мыло, которого нет ни у кого вообще из девчоночек. Вот, очень красивое, невероятно красивое. Так, шикуем дальше. Так. Может качаться чуть-чуть слегка. А этот, потому что я мыло достану, кроме шиков, все сразу достану. Наверное, сейчас посмотрим. Так, шики. Вот. По-моему, это основные. Если не ошибаюсь. Сейчас еще достану Петрову, которую я у многих девочек видела, но сама еще ни разочку не взглянула на них. Было желание вчера это сделать, но нет. Все упаковочки закрыты, видите, только с вами. Потому что мне очень хотелось вечером сесть и все пораспаковывать. Ути-путики. Вот так. Тут еще красота за кадром. И нечто фантастическое будет у нас на концовку. Так, конечно же, здесь открыточка. Ника всегда шлет замечательная открыточка. Мне вот реально всегда открытки веет детством, когда я переписывалась с своими подружками по почте, с открыточками, поздравляла каждый раз на разные праздники. Это что-то из детства. Вот, и тут малюсенький доланчик классный. Так, и, кстати, все открыточки я храню у меня в коробочке, лежат они отдельно. Так, здесь вот такие вот
Эти путики, они все с разными картиночками. Рыбка. Здесь улитка. Здесь утенок. Есть слоненок. А здесь собачка, наверное, да? Я их открывать не буду, потому что они когда засохнут. Вот. Их я планирую использовать по прямому назначению, скорее всего. С удовольствием положу Даше в мыльницу. Буду класть именно вот такие беленькие мыльца. Она обожает мылить, не поверите. Просто Даша фанат мыления. Она берет несколько мыльц, мыльницу, берет какую-нибудь тряпочку, губочку и стоит она с этими куколками, их намывает. Как вот «Попробуй отбери» называется. Мы стараемся, конечно же, минимизировать это время, проведенное с мылом, потому что оно все-таки сушит кожу. Но вот это самое любимое. Вот просто мы сейчас купили детскую серию отдельно, чтобы она играла с пенкой, прям отдельно пенка специальная такая, которую можно, она долго держится, разноцветная, вот, потому что, ну вот, как замена мыла, потому что мыло не отнять. Ну вот одно, да по одному, по мере того, как будет заканчиваться, по одному класть в мыльницу ей, она будет очень рада. Она вот прям фанат мыла. Так, ну что, мы перейдем к Петрова. Вы посмотрите, какие у них цвета и ароматы. Так. Твердое мыло для лица и тела, чистота и сияние, сандаловое дерево. Рука храпит на заднем плане, передает вам огненный привет. На распаковке я его не выгоняю, вы знаете, да? Это только нарезки. Я его сразу перемещаю. Его добрый, конечно же, будет в ванную, либо в коридор, и он там лежит. Из коридора его всегда слышно, как он храпит. Но мои зрители уже привыкли, я уверена, и прощают мне это. Ух ты, какая малышка! Ой, пахнет классно. Вообще классный аромат. Я думала, они чуть побольше, но на самом деле они прям бантики такие классные. Раз бантик. И это папайя, да? Угу. Сладкий, наверное, аромат должен быть. Так, сейчас посмотрим. Яркое должно быть. Да, вон оно, яркое. Я еще не уверена, что это мыло будет в резку. Может быть, мыление, может быть, коррекцию. Красивое какое. Ой, да, сладкий. Прям фруктовый аромат, поэтому я аккуратненько стараюсь распаковывать, не как обычно. Как я умею. Так, ладно. Идем дальше. Молоко, розовое молоко. Нежно-розовое должно быть, да? Ага. Точно так и есть. Мужа отправила за посылками. Должен привезти 2 посылочки. Ой, как пахнет нежненько. Потрясающе мыло, девчонки. Ой, вообще пахнет невероятно. Очень приятно пахнет. Давайте вот так я сделаю. Вот так, чтобы была у нас картинка такая красивая. Ой, красивущая, не могу. Так, лимончик и мята, лимон и мята. Я обожаю такой чай. Вот, оно такое создает вот прям настроение осеннее и приятное. Цвет, посмотрите. Просто обалдеть, пахнет лимоном. Очень вкусно. Так. Лаванда как раз. Фиолетовое мыло. Я представляю, как это мыло выглядит в кадре при резке. Ну, фантастика просто. Радость глаз. Посмотрите. Пахнет лавандочкой нежно так. Все даже можно не распаковывать. Смотрите, какая красота. Вообще просто очень красивое мыло. Невероятно красивое. Так, соседи решили посуду помыть, поэтому звук воды такой. Не всегда видят, только я сяду поболтать, порезать все. Необычный аромат, кстати, у этого такой вот. Не скажу, что пахнет жасмином, хотя может быть легкий аромат жасмина, скажем так. Вот так, горка.
Так, и куркума. Должно быть яркое, очень яркое, с ароматом. Супер специи, ага, очень яркое, посмотрите. Пахнет нежно-нежно. В общем, посмотрите, это радость глаз. Сейчас я вот так. Оно, конечно, сейчас поди все полетит, как у меня всегда бывает. Это ручки у меня такие. Ну, посмотрите, как красиво. Очень красивое мыло. Ну, просто вот. Помолчи, Марина называется. Очень красивое мыльце. Так, у меня тут в сторонке, чтобы не нарушать картинку, лежат вот еще мыльца. Свеженькие. Свеженькие. Этикетки, конечно, просто бомба. Ой, а ничего не... Ой, как пахнет. Пахнет потрясающе. Подождите, я сейчас прочитаю, что тут написано. Маловаренные традиции. Этикетка, конечно, огонь. Простите, урок пошел. Пошел, говорит. Все, мать. Заболталась. Вот, и здесь еще два брусочка других вот таких вот. Положу их в коллекцию, пусть будут они, скорее всего, вот всем без штампиком. Скучновато, но очень красивые этикетки. Вот для коллекционирования этикеточки очень важны. Вот здесь есть еще малюсечка вот такая вот. Они когда сухие, а оно сухое. Ну просто вот это, скажем так, минутка кайфа. Вот просто вот этот цвет. Потрясающий. Ах, вот. Все у меня кверх тормашками. Та-та-та, вот так вот. Просто супер яркость. Так, сейчас мы вот так картинку наладим. Вот так. Так, ну теперь нужно распаковать шики. Так, вот так отодвинем. У меня тут мыльце, чтобы было место для шиков. Так, ландыш, давайте мы посмотрим. Ландыш беленький, да, должен быть. Говорит, какой ландыш, мама? Какой ландыш? Спать охота, ты болтаешь. Так. Штампики эти совершенно идеальные, на мой взгляд. Вот, ну вот просто красотища. Так, вот так. Быстренько пойдем дальше, а то я болтушка, могу болтать и болтать. Вот так. Липка зеленая или желтенькая? Желтенькая, ага. Запахи у них замечательные, потрясающие. Все, кто брал когда-то шики, знают, что, конечно, они отлично работают с текстурами, с ароматами, с качеством мыла. Не прогоркает мыло. Вот, поэтому мыло замечательное. Мне очень нравится всегда. Нареканий к нему вообще никогда не было у меня, по крайней мере, точно. Вот. Вот так. Эх. Петрову не хочется беспокоить. Ромашка какое беленькое, наверное, да? Ага. Лимончик. Не передает камера, кстати, желтый цвет. Он действительно желтый, прямо желтый. Они вот эти почему-то кажутся блеклыми, такими бледненькими. На самом деле это не так. Так, теперь надо как-то
каким-то фантастическим образом убрать мой натюрморт с Петровой. Вот, мы его вернем обязательно, но попозже. Сейчас мы вот это вот раскрываем, это вот малипусечек маленьких, и все, и вернем все. Может быть, если поместится. Фиолетовый. Жасмин беленький, беленький, иди сюда. Посмотрите, все ароматы разные. Все ароматы разные. Здесь вот земляничка с клубничкой. Тоже разные все равно. Этикеточки разные, все разное. Так, вот посмотрите, какая красота. Сколько видов их вообще, ну. На самом деле, в последнее время я не успеваю снимать ни распаковки, ничего. У меня полная беда со временем прям никак. Но мне так хочется вам все показать, и вы пишете мне, пожалуйста, распакуйте. Очень многие пишут распаковка, когда будем слушать, когда будем смотреть. Но вот мне очень хочется самой с вами с удовольствием пообщаться в прямом эфире, но не хватает времени. Малинка какая. Просто... Малинка. Малинка не пахнет малинкой, как-то по-другому пахнет. Не скажу, что малинка. И вот такой вот потрясающий брусочек оливки. Зелененький должен быть. Так, я не хочу сразу тут все поломать, но я могу это сделать непроизвольно. В общем, посмотрите, вот, ну что сказать, просто красотища. Сейчас мы чуть-чуть вот так раз, и вот сюда так 2, и вот так 3. Марина выкладывает натюрморт. Как вы думаете, быстро это все разрушится или нет? Ну, так вот мои оба глаза радуются бесконечно. Всей этой красоты. Красотища, ладно. Вот, беленький оставлю за кадром. В общем, посмотрите, какая фантастическая красота. Оп. Вот. Гора радости, счастья. Сейчас будет счастье, когда я обратно это все запакую, потому что буду по пути вкушать ароматы потрясающие. Не думаю, что я прям скоро, супер скоро это порежу. Пока надо насладиться этими красками, этими ароматами. Вот я всегда так, мне нужно неделя, может быть, несколько недель. Просто пожить с этим мылом, вот, и отпустить, знаете, морально отпустить, приготовиться к тому, что нужно его порезать. Вот, так что вот пока резать не буду наслаждаться. Ника, спасибо огромное за эту красотищу, за радость, которую ты даришь нам, когда мы получаем уникальное мыло, такое, которое не можем найти, а очень хотим найти. Вот. И спасибо вам, что посмотрели, смотрите меня, слушаете мою болтовню. Вот. А я теперь пошла наслаждаться, как всегда, этой красотой. Всем доброго дня. Пока-пока. Ну, я, как всегда, постскриптум. Баба Марина, как всегда, рулит. Просто забыла вам показать то, что у меня осталось в коробке. Ну, вот. Да, такая я. Это после того, как я переболела коронавирусом, моя память, к сожалению, выходит из чата. И не знаю, вернется ли она. Говорят, что должна восстанавливаться, но не знаю. В общем, провал в памяти у меня явно наблюдается, ребята. Так что простите меня, пожалуйста. Тут еще много красивых брусочков, ретро-мыльца. И я тоже, конечно же, хотела его распаковать, поэтому мне придется убрать вот эту красоту с шиками, потому что я хочу распаковать и показать вам ретрики.
несмотря на то, что кто-то уже ушел и даже не досмотрел до самого вкусного, мне придется поступить как хрю-хрю, убрать это все и доснять концовку, потому что я хочу посмотреть, что там внутри. Могла бы без вас, но было бы нечестно, правда? Ведь я обещала, и как всегда, в общем. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, за кадром я убираю все. Рук храпит блаженно под мои болтушки. Нравится, значит, ему. Так, вот так вот. Вот так все я убираю. Реально поражаюсь. Вот как так можно все помнить в начале, а в конце все забыть. Вот забыть все. Ты вспоминаешь только об этом, когда вот посмотришь, и оп, оп, включилась. Оп, включить. И ты сразу вспоминаешь, что обещала еще что-то. Вспоминаешь, что именно. Все. Сейчас. Все уберу. Так. Представляете, каково мне живет с таким храпуном? Руку. Он смотрит на меня, чтобы вы понимали. Он понимает, что он храпит. Но ничего не может с собой поделать. Ребят, так бывает, да? Так. Ну, начнем с самого главного, который я... брусочек, который я, конечно же, очень хотела, как и многие. Это, скорее всего, приз. Тут приз. Мой суперприз на барабане. Суперприз на барабане. Да. Ах. Какое было фото красивое Наташи. Осеннее, прямо такое сочное. Теперь не может быть. Теперь надо фото сделать. Посмотрите, ну потрясающее ретро, невероятно, конечно, цвета. Вот, ну просто огонь. Вкусно пахнет, приятно, ретро, прям приятно. Приятнейший аромат. Надо вот тоже куда-нибудь вот сюда. Так, это хозы, наши с вами любимые с вами их резать. Это, ой, пахнет вкусненько. Тоже штампик да? Прям вкусненько. Тоже пахнет. Так. Банная. Простите, не могу сейчас я его чуть-чуточку подтолкну, прекратить храпеть. Смотри, как ты храпишь. Пришли посмотреть красоту. Так. Возвращаюсь. И туалетная мыльца. Кстати, вот я ожидала, что это какая-то вонючка, а не вонючка. Приятно. А Рок меня послушал, да? Слышите, он меня прям послушал, сказал, да, мам, сейчас прекращу, прям секунду. Подожди. Угу. Меня в доме все так слушают, чтобы вы понимали. Сейчас. Маму не слушает никто, кроме Маши. Это типа туриста, нет? Отгадала, я не отгадала. Мне кажется, у меня такие туристы были когда-то, давным-давно. Но не факт, может быть, банный такой маленький. Ну давай, мне не хочет травмировать пупсичку. Да, это турист. Помните, у меня было зеленое, прямо, ну, как сказать, такое прям стеклянное зеленое. Это вот оно. Такое интересное оно. Он зачесался. Так, здесь еще брусочек. Вот такого хоза. Ах, какой. Рожочки какие. Тоже классно пахнет. Теперь, наверное, этот выпуск надо назвать не болтушки, а храпушки, потому что иначе не знаю, как еще назвать.
Он храпит, как кабан. Храпушки. Храпушки на фоне болтушки. Назовем это так. А Ника как запаковала, а? Так. Я... пытаюсь открыть. Все еще пытаюсь. Я уже рядом, на полпути. Угу. Что-то тоже красивое. Что-то очень красивое. Май. Май, да? Да, май, смотрите. Я его видела, но никогда в руках не держала. Очень красивое мыльце. Такое, знаете, видно, что у него текстура такая песочная. Ой. Рок. Сейчас тебе май прилетит. Рок. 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 Ну, рок. Сейчас, подожди. Оп. Рок. Холодильник. Смотрит на холодильник и понимает, что обман. Она говорит, ну, распаковывать не пойдет она к холодильнику. В общем, ну и тут еще, скорее всего, вот этот призик. Да, это вот. В общем, вот. Кто досмотрел наши храпушки, вы молодцы, вам хватило терпения. Вот, но я это слушаю несколько раз в день. Вот, он безобидный, милый. Вот, передает вам, как всегда, сладкие приветы. Вот, смотрите, как смотрится все потрясающе, ярко, сочно, просто. Ой. Вот, ну вот теперь точно все. Все, на дне коробочки ничего нет. Все, всем пока-пока.